бежать хотел на оппозиционные каналы. Где он их тут унюхал? Забрать Крым? Вы с ума сошли? Украинцы-братья. Дайте ему селедку. То есть леща. Хохлы, мрази, ублюдки, нацисты. Бровь поднимем. Киев за 3 дня. Посмеешь еще раз обругать меня или Усатова, тебе влетит. А если будешь хвалить, тебе капнет. Он понимает. Владимирович, он понимает. Понимает.